Лучшая тачка с маленьким двигателем – это Deo Matiz. Доставщики вам посоветуют его наверняка. Хотя это шутка. Лучшая тачка – это Volkswagen Golf. Маленький объем, маленький расход, учитывая, что у нее динамичный двигатель с двойным турбонаддувом. Машина уже имеет хорошую, заслуженную репутацию. Машина быстрая, надежная. Звучит как реклама, действительно, но мне никто не платил. Еще можно выделить, что у нас маленький налог. Если привозить, это будет сниженная таможенная пошлина. Реально крутая тачка с маленьким объемом двигателя.